Электрокамин с эффектом 3D, с эффектом потрескивания. Компании Royal Fire Etna 3D Newt. На данный момент сейчас на территории Украины это самый большой, можно сказать, довольно-таки бюджетная цена на него. Очаг с эффектом 3D. То есть способен отопить площадь из 25 квадратных метров. Очень красивый, очень реалистичный. То есть очень классная. Мне очень нравится, как он работает. Очень у него хорошая визуализация ста горения. Просто довольно-таки он смотрится в портале. Сейчас зайду назад. Покажу, как он смотрится. Ну, как на меня смотрится вполне. Дочке как бы жене он очень понравился. Смотрится он очень даже красиво. Ну, трещит, можно сидеть и наслаждаться камином. Плюс у нас никогда не будет сухой воздух из-за кондера, потому что лето жаркое. Кондер имеет свойство его пересушивать. 4 режима пара, 4 варианта подсветки, 2 режима обогрева, эффект потрескивания. Ну, я считаю, что такой цена, ну, как бы цена-качество, думаю, наверное, будет, что это шикарный камин для своей цены-качества. То есть, тем более, сейчас на него идет очень хорошая акция на камин с порталом, ну, либо просто на камин. То есть, обращайтесь. Сделаем по очень хорошей и приемлемой цене вам его. Ну, как на меня, шикарным. Я надеюсь, вам он так же, как и мне, понравится. Жена даже сказала, что надо ставить его дома. У себя. Ну, по-моему, замечательно. Сейчас я вам поближе его покажу.